Привет, Самара Гис. Хотел бы прочитать стихотворение Роберта Рождественского «Человеку надо мало». Человеку надо мало, чтобы скалы находил, чтобы мерить для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, чтоб тропинка вдаль вела, чтоб жила на свете мама, сколько нужно ей жила. Человеку надо мало, после грома тишину, голубой клочок тумана, жизнь одну и смерть одну. Утром свежую газету, с человечеством родство, и всего одну планету, землю, только и всего, и межзвездную дорогу, да мечту о скоростях. Это в сущности немного, это, в общем-то, пустяк. Ни великая награда, ни высокий пьедестал. Человеку мало надо, лишь бы дома кто-то ждал.